Маэстро — это на итальянском мастер, то есть и это действительно мастер в управлении огнем. Какие элементы этого камина дают такую возможность? Ну, во-первых, это совсем другие планки, которые находятся сверху и снизу. Во-вторых, их прижим, который идет плотно по всему периметру. Верхняя планка и нижняя планка. Мы немного разобрали наш камин, то есть и основной его особенностью является полностью герметичная топка. То есть вот эта часть, это дно, оно посажено на герметик и достаточно плотно притянуто болтами. Опять же, все тот же зарекомендовавший себя зуб-отбойник, элемент такой же, как на бахте. На этом камине мы сделали вот здесь два небольших отверстия, для того, чтобы дополнительно прогревать вот эту варочную зону. Печь комплектуется шибером, выход дымохода имеет верхний, точно так же шибер перестанавливается на заднюю стенку. Диаметр дымохода идет по внутрянке 130, по наружке 150. Краска Синотерм, чугун ЧХ1, стекло Неокерам, вес 170 килограмм.